Вы обошли уже все магазины, но так и не смогли выбрать себе камин. Что-то не устраивает по цвету, что-то по размеру, где-то кусается цена. Выход есть. Каминный портал можно сделать самостоятельно. Я вас заверяю, это совсем не сложно. Смотрите программу «Сделаем сами». И поможет нам разобраться в этом вопросе специалист Леруа Мерлен Александр Конкин. Саш, привет. Привет. Так, ну что, расскажи, что нам потребуется и как, собственно говоря, будет проходить наш процесс. Сегодня я расскажу вам, как своими руками из материалов, которые продаются в нашем магазине, собрать портал для камина. Потому что готовое решение, оно есть, да, но его делают на заводе, и если 10 человек купили 10 одинаковых порталов, ну, вроде бы как-то это не очень интересно. Ну, а конечно, здесь хочется эту вещь своё. мы сможем сделать своими руками, и она будет единственной, неповторимой, потому что поменяв просто направление одного камня или покрасив его в другой цвет, мы сделаем ту вещь, которая будет только у нас, и она будет в единственном экземпляре. Ну что, ты заинтриговал? Я предлагаю начать. Какие нам потребуются инструменты? Для того, чтобы сделать очаг, нам понадобится электрическая торцовка, фрезерный станок, шуруповерт, ножовка по металлу, клей, рулетка, карандаш и кисточки. Перчатки нам понадобятся для того, чтобы, проводя лакокрасочные работы, мы не испачкали свои руки, и потом их не пришлось отмывать. Поняла. Что мы делаем в первую очередь? В первую очередь мы должны все-таки выбрать сам камин, очаг. Исходя из его размеров, мы уже будем готовить наш портал. Очаг мы выбрали, осталось его задекорировать и создать ему красивый портал. Наверное, для этого нам потребуется... Да, изначально нам для этого потребуется рулетка, чтобы замерить внутренние части, соответственно, ширину и высоту, чтобы наш очаг мог легко выниматься из портала и обратно ставиться на место. Мало ли, мы приобрели новое жилье, и нам хочется увезти его с собой, чтобы не тащить все это полностью, да, мы его разберем. И изначально мы замеряем высоту. Так, 57, И измеряем его ширину. 40, ну 40 с половиной. Также нам нужно померить глубину очага для того, чтобы выбрать под него основание, чтобы это смотрелось гармонично. Так, Вот а глубину мы меряем от... Глубину мы меряем отсюда до края. Так, 22. Получается 22 сантиметра. После того, как мы сделали все замеры, мы можем выбрать то, чем мы будем декорировать наш камин. Я предлагаю использовать вот такую гипсовую плитку. Она очень легка в укладке, ей очень просто работать. Она режется, в принципе, обычной ножовкой по металлу. Также можно канцелярским ножом, чтобы не проводить дома какие-то такие пыльные работы. Ну, да, и также удобно. она красится в любой цвет. То есть надоел вам светлый цвет. Вы взяли обычную водоэмульсионную краску, добавили несколько мазков на камень, и он уже приобрел другой оттенок. Интересно Соответственно, он будет получается. смотреться очень интересно. Так, а как, мы прямо сюда, что ли, будем лепить? Нет, сначала мы сделаем основание под камин, Ага. потом мы сделаем верхнюю крышку под камин и сделаем сам портал, который будем декорировать. Портал можно делать из фанеры, можно делать из гипсокартона. Эти два варианта мы сейчас рассмотрим. Для изготовления портала из гипсокартона нам потребуется сам гипсокартон, деревянная рейка, чтобы закрепить ее на углах, ножовка, канцелярский нож, рулетка с карандашом и шуруповерт. Уровень нам понадобится для того, чтобы просто ровно начертить линию. Мы помним с тобой, что меряя глубину, она у нас получалась 22 сантиметра. Поэтому при помощи рулетки и карандаша мы отмеряем с тобой 22 сантиметра Так. Отмерили. и отмеряем здесь. Отмерили. И теперь при помощи уровня соединяем две этих отметочки. У нас получилась одна боковушка. Вторую боковушку сделаешь ты сама. Нам нужно с тобой сделать еще боковые части, где будет выкладываться камень. Поэтому сантиметров по 25 мы отступаем, 40 и 90 у нас с тобой получается.
И на этой части мы ищем середину. 90, соответственно, середина у нас с тобой получается 45. И помня о том, что у нас с тобой внутренняя часть 40,5 сантиметров, мы с небольшими запасами делаем две отметочки. Одну здесь, Так. 20,5. И делаем отметочку здесь 20,5. Сейчас я объясню, для чего это нужно. Ну, я поняла, чтобы сюда очаг встал. Чтобы сюда встал очаг. Мы расчертили, можем приступать, наверное, уже Да, к теперь мы выпиливанию. можем приступать к выпиливанию. Вот такая у нас получилась вещь. Теперь нам остается прикрутить к ней боковушки, и можно будет приступать к декорированию. Для того, чтобы собрать наше основание в короб, нам понадобится с тобой деревянная рейка. Мы замеряем высоту наших боковушек 66 сантиметров наша высота. И отмеряем 66. Теперь нам нужно прикрутить наши боковушки к основанию. Ну, это я умею делать. Ну вот, основание у нас с тобой готово. Теперь мы приступим с тобой к изготовлению основания камина и верхней крышки камина. Тоже из гипсокартона? Нет, это мы будем делать из дерева. Итак, приступаем к созданию основания для нашего портала. Для создания основания нам с тобой потребуется хвойный щит, брусок 40 на 40 и рейка 20 на 40. Ножки мы берем произвольно, то есть как нам они видятся. То есть здесь нет никаких четких размеров, поэтому я их сделаю порядка 20 сантиметров. Ножки у нас с тобой готовы. Теперь мы прикрутим к ним основание, чтобы они получились в виде ступеньки небольшой. Для этого мы рейку делаем чуть со смещением. Так, ножки с тобой готовы. И теперь мы их закрепляем на нашем основании. Кисточки, банка с декоративной пропиткой для защиты древесины. На самом деле красить можно чем угодно. Можно покрасить вот такой пропиткой, какой выбрал я. Она очень красиво смотрится на дереве. А на самом деле можно пропиткой любой использовать. Можно сразу взять готовый тонированный лак. Поэтому здесь каких-то предпочтений на самом деле нет. Так, ладно. Тонким слоем, да? Тонким слоем, да. Ну а пока наше основание сохнет, у нас есть время заняться верхней крышкой. Совершенно верно. Для верхней крышки я выбрал обычную хвойную ступеньку. И как ты видишь, края этой ступеньки абсолютно прямые. А при помощи вот этого инструмента, который называется фрезерный станок, мы придадим этой крышке более благородный вид. И сейчас я тебе покажу, как это просто сделать. Давай. И так же, как мы красили с тобой основание, так же красим и нашу крышку. Ну вот, наша крышка покрашена. Теперь ей даем также время высохнуть. Даже к основанию. Чтобы не тратить время даром, мы с тобой приступим к декорированию нашего портала искусственным камнем. Но сначала я предлагаю посмотреть нашу рубрику «Украсим сами». Всем привет! Меня зовут Галина, я специалист по декорированию. Сегодня я вам покажу мастер-класс, как изготовить своими руками новогодний веночек. Для этого нам понадобится мишура, новогодние украшения, бантик, скотч, веревка, нож,
ножницы, картон для основания и карандаш. Начнем с того, что нам нужно вырезать бублик. После того, как вырезали круг, можно приступать к следующему этапу. Берем новогодние украшения, размещаем в порядке, как вы хотите, и с помощью скотча закрепляем их. А теперь мы берем мишуру и конец кончика мишуры прикрепляем к основанию. Для этого воспользуемся скотчем. Прикрепили мы к основанию конец кончика мишуры и начинаем обматывать. При необходимости, если вам не хватило одной мишуры, берем еще. Также закрепляем скотчем. Оставшийся конец мишуры мы обрезаем. И закрепляем также скотчем. Наш новогодний веночек практически готов. Осталось немного додекорировать. Вот такой новогодний веночек у нас получился. Им вы можете украсить свои двери без труда своими руками. Приступаем к декору. Да, сейчас мы будем с тобой приступать к самой интересной части. Это облагораживание нашего гипсокартонного портала искусственным камнем. Угу. Ты поймешь, что на самом деле в этой работе нет ничего сложного. А ты мне сразу скажи, у нас должны совпадать швы? Швы здесь не должны совпадать, это будет придавать некую изюминку. То есть, если у нас швы будут совпадать, это будет смотреться как, не так. Угу. А когда они будут в разные стороны, то это будет смотреться намного интереснее. Хорошо. Для работы нам с тобой понадобится клей, рулетка с карандашом для того, чтобы делать замеры, и обычная ножовка по металлу, чтобы можно было резать наш камень. Я поняла. Разметку мы делаем с учетом того, что здесь на торцевой стенке у нас также будет лежать камень, поэтому мы делаем не четко по краю, а с небольшим выпуском сюда. Угу. И обычной ножовкой мы отрезаем его. Одно из преимуществ гипсовой плитки, что она очень легко поддается обработке. А клей какой-то специальный для этой плитки? Или Клей просто обычный клей? Это обычные жидкие гвозди, скажем так, у него очень быстрое начальное схватывание. Угу. То есть через 1 минуту этот камень уже отсюда оторвать будет просто невозможно. Небольшими точками наносим клей на основании камня. И приклеим. Ой, так просто? Да. Здесь делается так же, как и на лицевой стороне. Единственное, подгоняется поближе к этому краю, чтобы стык он не был так заметен. Угу. И опять же, если у нас где-то не будет хватать кусочка, мы всегда можем добавить. Ну да. А это нормально, что края немножко выступают? Края выступают, ничего страшного. Их в конце можно будет подработать обычным канцелярским ножом, придать им округлую форму, и смотреться они будут довольно-таки интересно. А теперь собираем все наши составляющие в одну единую конструкцию, и наш портал будет готов. Нам остался последний штрих, всего лишь поставить очаг в наш портал. Давай сделаем это. Вот что у нас получилось. А теперь ради чего все это было сделано. Вот и все.
Конечно, портал для камина можно и купить, но в таком случае вы потратите лишние деньги и лишите себя возможности сделать дизайн самостоятельно. Смотрите программу «Сделаем сами». Мы покажем, что ремонт делать легко и интересно.